Расскажите, пожалуйста, о судебном процессе. Может, что-то вам запомнилось, да? В зале суда 29 апреля 2004 года судья Гурин Н.И. прямо в зале суда сказал, Барановский, по всем показаниям усматривается, что прямо вы никого не убивали, а вам меняют всех. Я просто делаю раскрутку. Просмотр видеокассеты. Это, это все изображено на видеокассете. Лист дела номер 8, 9, 10, 11. Это одна из высказываний Гурина, фраза, что он знает, что я в участие не принимал, а он делает просто раскрутку в отношении меня. Это протокол судебного? Да, это протокол судебного заседания от 29 апреля 2004 года. Скажите, пожалуйста, что вы можете сказать о восьмом... Томми. Насколько мне известно, восьмой том не изучался в, в рамках материалов. Восьмой том я даже не ознакомился с ним, вот так как нам его не предоставили, нам не дали его ознакомиться с ним. Вы сейчас знакомились с материалами? Нет. Вот не, мне не предоставляют возможности ознакомиться Скажите, с Скажите, пожалуйста, у вас есть на данный момент адвокат? Есть. А кто? Э -э Гурицкий. Скажите, пожалуйста, на, каком, на какой стадии сейчас ваше да. обжалование, что вы, какие да. вы действия предприняли, да? Я сейчас пишу, написал Генеральную прокуратуру, чтобы возбудили уголовное дело против следователя кармана ВВ, так как он все дело полностью сфальсифицировал и также требовал от моих родителей себе вознаграждения, чтобы скрыть мою, это чтобы не, не пускать меня по этому делу.